Здорово, пацаны. Вон там небо голубое. И все классно теперь. Прям какой-то былинный русский обряд. Мы начинаем гнобить погоду, когда она слишком борзеет со своими дождями, да? И всей страной начинаем гнобить. Там все, какая погода, говно. И в итоге она понимает, что не права. И вот тебе, солнечные денечки. В свою очередь, это нас учит тоже тому, что мы не заслуживаем всех солнечных дней в этой жизни. И когда ты сидишь, все эти три дождливых дня, у кого-то больше, у кого-то меньше, ты понимаешь, что надо использовать все свои солнечные деньги с умом. Ну, по крайней мере, сегодня мы используем свой солнечный денек с умом, да, а дальше там как пойдет.